Походу там трак лежит. Не успел включить камеру. А я тоже пустой. Ветер просто, друзья. Видите какой. Там лежит прицеп. И машинка лежит. Офигеть. Бетон. Очередная авария. Сейчас нахожусь в город Стэмфорд. Что-то смотрел по рации, говорят. Видите, вот написан 95-ка на южное направление, закрытые выходы 10-й, 5-й, 4,5, почти 5 миль. Потому что две машины, короче, столкнулись на 5-м и 6-м экзите-выходе. Левая линия и центральная закрытая. Вот в час 50, уже 5. Вроде бы там по рации сейчас говорят, что там вроде бы ну, со смертельным. Все так. Там у меня загрузка в 5 часов. Ну, сейчас у нас сколько тут? Уже вот без 25. Здесь на час вперед. Катимся 1 милю в час. В дом. Погодка, друзья, конкретно сегодня нелетная. Вроде на завтра передают шторм снежный. По центру туда, ближе к штату Кентукки, Теннесси. Не знаю, позвонил сейчас брокеру, говорю, что опаздываю, не знаю. Сказал, на 40 минут задерживаюсь. Не знаю, если я где-то осталось 30 миль. Я сегодня вообще не попаду на загрузку. Будем надеяться, все, что хоть завтра с утра загрузят. Буду ехать, что есть, то есть. Там дорога, то иногда бывает брокера спрашивают, во сколько будешь? Да. Чтоб знал, вроде планируешь, а вот дорога дело такое. Или перевернет, или какая-то авария. Ну, всякое ж может случиться. Поэтому, ну, да. Я уже там, по-моему, говорил вам, что сказали, по-моему, со смертельным. Две машинки. Ну, жалко, да. Все это, наверное, скорость. Это вот кто-то спокойно ехал, а кто-то неспокойно летел. Ну, и получилось, что такая проблема. Гонщиков хватает. Есть еще погодные условия такие. Особенно когда залетаешь на мост, мостом, где-то вода, может, стояла, раскрутила, всякое может быть. Ладно, что-то я подутомился уже. Часика полтора вот это. Чуть-чуть продвинемся, стоим, продвинемся, стоим. Погодка не радует. Какая-то авария правая. Написано было, полоса закрыта. Правая линия. Ой, чуть никто не едет. Да, ветер очень сильный. Штырит не по-детски. Так, вырвались, друзья, мы из плена. Так, что-то взял, перестроился перед носом. Едем, опаздываю, позвонил опять брокеру, короче, почти на 2 часа я тут. О, блин, ветер, ё-моё. Капец, кабину ложит, но на камеру ничего не видно, но сегодня, конечно, денек. Погода вообще нелетная. Надеюсь, меня сегодня загрузят. Нет, ну, может, уже завтра. Будем надеяться. Капец, болтает. Переезжаем какую-то речку. Озеро, море. Непонятно. Полицейский кого-то решил вырезать, что ли. Еще мигалки. Нет, осталось уже 10 километров. Сильный ветер, вот написано, скорость 45 миль в час. Заезд здесь, конечно, просто бомба. Тормозная камера болтается. Дождь пошел. А спереди, друзья, там болото. Да, помахаем здесь под дождем. Заезды такие. О,
заехал в болото. Дождик, конечно, вещь хорошая. Так, тихо тут. Ой, блин, а я без куртки. Все, друзья, меня загрузили. Глянем, что там. Вроде влажные салфетки. Ну да, их не видно. Так, а вес 12 200, ну 6 тонн. Влажные салфетки в банках. Все, можно вылетать. Так, друзья, тормознул я на зоне отдыха. Буду здесь уже отдыхать. Я тут для легковых мест тормознул, потому что там все забито траками. И там стоят на въезде, на выезде, на обочине. То пойду умоюсь, зубы почищу. Да и отдыхать. День какой-то сегодня проехал 300 миль. А такое чувство, что 1000 миль. Что-то этот дождь, ветер. На загрузке продержали долго, потому что опоздал. Ну, короче, как-то так. Сейчас умоемся и спать. Маску надо было одеть, что я забыл. Доброе утро любителям дальнобоя. Ристерия, я тут проснулся, сходил, умылся, перекусил уже, да. Буду выезжать, сейчас притрип у меня делается. Пошел в машинку, вроде все на месте, все нормально, за исключением вот этого места. Видите? Короче, заехал в какой-то Г. Но это кто смотрел ролик вчера. Заезжал, я там парковался, места мало, вымазал чистый бампер. Что-то мне на эту сторону просто тупо везет. Но в остальном все нормально. Хорошо, что вчера нас не перевернуло. Ну вот, хотя я уже к этому готовился, пристегнулся как надо и за руль держался 3 руками. Вот, ну, слава богу, все нормально. Какая погода, там передают снежный шторм сегодня к вечеру, штат Пенсильвания. Вообще, в Америке так, если дождь, то такой ливень, что мама мия, если ветер, то серьезно. Сейчас немножко такой дует, наверное, слышно по микрофону, что шумит. Там вон вчера все было забито, понятно. Но я тут нормально спал, никто меня и не тронул. Поэтому я все-таки думаю, лучше спать на легковых парковках, чем там уже на выезде, чтобы кто не влетел. Короче, как-то так. Так что, друзья, все. Хорошего дня, хорошего настроения, позитива. Хорошего всем просмотра. Снежок небольшой пойдет. И вот смотрите, уже машинки стоят наготове с солью. Ждут. Друзья, скажу пару слов о этих щетках Трико. Немножко намерзает, но я сейчас включил обогрев лобового стекла, то он немножко начало все таять. А так снег мокрый валит и намерзает. Сейчас буду заезжать, заправляться. Вот. Немножко щетки поотбиваем. Да, включил обогрев и все начало таять. Такая вот погодка у нас. -1, -2 показывало. И ветер сильный. Мы уже заехали в штат Огайо. Заеду на Петро, наверное, заеду. А может, на Тейку. Заправлюсь. Помчим дальше. Взял для дизеля. Опять прочистим форсуночки. Ветер пипец. Снежок. Так, будем заправляться. Холодно.
иногда там пишут, что ветер мешает, купи там что-то для микрофона. Друзья, это ж не кино, это вот реальная жизнь паладина. Так, ребят, еще в маске. Все, заправляемся, сейчас фары помоем. Все, подмерзло. О, друзья, такой погодой очень хорошо, я думаю, работать тем, кто работает на флетбетах, на стендеках. Просто пипец, Витя. Кстати, друзья, заливаю эту присадку, она специально для Каменца. Вот, и когда я ее заливаю, вот видели, наверное, съемки с дрона, черная вот эта вот на крыше, это гарь вылетает. И обычно, когда заливаю сюда EPU-шку, запускаю, чтобы поработала где-то так денек, чтобы туда попало, тоже прочистила. И вибасточку запускаю, чтобы она тоже поработала. Так, все. Можно проехать вперед. Сходим, возьмем этот чек от заправки. Ну все, поедем дальше. Ну ветер, конечно, да, капитальный. Прикольно. Зима. О, щетку хоть отошли. Так что вот как-то так, друзья. Сейчас возьму, друзья, что-нибудь горяченького. Вот. Обед. Все как обычно. Так, ну все. Взял доктор Пеппер. Сейчас перееду на стояночку и пообедаю. Так, сейчас запустим этот, как его называется, хит сет. Вибасточку пускай дует чуть-чуть. И обычно запускаю вот этот вот EPU-шку свою. Все, пускай работает. Так, обед. Смотрите, что я взял. 2 кусочка свинины на косточке. Руки помыл санитайзером, там, если кто-то вдруг переживает. Ну, я один взял, наверное, что 2 идут. Мил как бы 2. Кукуруза. Это зеленый, что-то горошек, не знаю, бобы. Вот. Запустился. А это камбуча. Как-то раз брал, нам мне не понравилось. С джинджером. Какая-то такая ерунда, друзья. Органик. В стеклянной бутылке. Чай какой-то такой супер-пупер крутой, типа кишки от него просто в восторге. Поэтому, ну вот так вот, друзья. Просто что не хотел я тут останавливаться, готовить что-то. О, хотя можно было бы сходить в кастрюльку глянуть насчет пельменей. Ну ладно, все. Приятного, друзья, мне аппетита. Ну что, народ, давайте запробуем вот эту вот камбучу. Я раз пробовал. О, она мне уже запах такой ядреный. Короче, это тут джинджер, я так понимаю, да. Джинджер берри. Ну, это полезная штуковина, говорят. О, блин, попробовали. Еще я ее взболтал. Короче, она... Просто здесь осадок внизу. Поэтому вот я его решил немножко сболтнуть. Да, короче. Это как крышка радиатора. Никто не смотрит, могу поделиться. Короче, это, друзья, доктор Пеппер с джинджером, короче, на терке, походу. Как вам сказать, на что это похоже? Короче, вы когда-нибудь пили прокисший компот? Вот это такое самое. Вот именно прокисший, который простоял. Хотя, наверное, так неправильно сказать, прокисший компот. Суп прокис. Ну, компот тоже бывает. Вот что-то то же самое. Плюс в этот компот еще, знаете, что добавлен? Рассол от соленых огурцов. Даже еще вопрос задается, типа, камбуча поменяла вам жизнь? Конечно, поменяла. После такого... О! Ладно, друзья, наверное, это за здоровье. За здравие, а не за упокой, да? Вы все поняли. Кто хочет... Я даже не знаю, сколько он стоит, я не смотрел.
Кто хочет выпить камбучи, возьмите компот, который стоял на плите недели 2, залейте туда огуречного рассола, потом от помидоров рассола, да, вот такой вот. Пускай еще настоится пару деньков и будет готовая вам камбуча. Я это не рекламирую, просто чтобы все пьют. Есть фотки там типа такие в понтами, камбуча. Короче, вы поняли, да? Все, ладно. Выезжаем. Снежок тут у нас просто как раз вот на сегодня, на завтра снежный шторм передают. Поэтому ну, а завтра, если все нормально, домой доберусь. Так что погнали, друзья. Так, что народ тут резко тормозит начал. Включили аварийку. Где-то кого-то походу раскрутило, я так понимаю. Дорога-то нормальная, мокрая, -1. Зима, да, зима начинается. Ну а я тут эту вот камбучу попиваю. Такая, конечно, гадость не еще та. Так, ну здесь, да, вот раскрутило, походу, на мосту немножко подморозило и как-то так. Вроде бы так, все живые. Всем привет, друзья! Заканчиваю свой рейс, заехал, вот видите, на моечку. Очередь сегодня у нас, куча машин, все хотят помыться, но я тоже немножко сполоснул. Ну, более-менее чистая машина, фары помыл, самое главное, да. Но все равно после снега, видите, болтяра, будто и заедет. Вот немножко в соли попал, ну поэтому надо ее сполоснуть, чтобы чистенькая была. Поэтому сейчас заеду, помоюсь, вернее машину помою. А пока мы тут перекусим. Сходил, взял, вот видите, ананас с мамой. Да, папа положил, как говорится. И вот виноградик, поэтому сейчас мы это все дело опробуем. Мыть его не надо, он уже помыт, чистый. Питаемся виноградом. Сегодня у нас плюс 6. Но я сейчас буду дома дня 4. Поэтому машинка должна стоять чистенькая. Ну как-то так, друзья. Вот такой крокодил выезжает. Ну, одним словом, драконище. Вот тоже, правда, прицепчик почему-то он не мыл. Видимо, рентует. Берет в рент, да? Но машинку моет человек. Ну, а мы кушаем виноградик. Большой. Я тут, друзья, пока стою в очереди за колбасой, прикупил камеру Garmin 66W. Вот, потому что у меня тоже Garmin, но она почему-то иногда зависает, там дисплейчик что-то уже, ну, как бы тускловатый, короче, ну, все, туфта, она отслужила свою пару лет. Ну, купил. Давайте я ее сейчас вскрою, покажу, что внутри. Я надеюсь, все нормально. Маленькая.
Вот отклеивается, приклеивается, все понятно, да. А, магнит, это вот, по-моему, к стеклу. Но это я разберусь, друзья. Так, здесь вот видите, сколько оно там, ампер, 2,4, 2,4. Нормально. Так, зарядка USB-шная, да. Ну, еще одна зарядка, походу. Как-то так, ну, это не реклама, я не делаю рекламу Гармину. За это, кажется, ничего, просто показываю вам, что я прикупил себе. Сейчас мы ее воткнем, будем записывать с нее видосики. Ну, Гармин вообще хорошие вещи делает. Все, установил, друзья, новая моя камера будет сейчас висеть здесь внизу. Ну, как раз открываю, не заезжать. Потому что сверху вот этот козырек немножко мешает. А так внизу вот она будет шикарно выглядеть. Все, заезжаем. В принципе, качество неплохое, так она снимает. Посмотрим, как она ночью будет снимать. Ну и посмотрим, как она файлы будет. Ну, это, походу, одна из самых последних камер, которые Garmin выпустил. Так что, ладно, все, моемся. Как я люблю, когда машинка чистая, вам не передать. Ну, друзья, у них тут система. Сейчас спрашиваю, что снимать нельзя. Говорит, конфиденциально все должно быть. Ну ладно. Ну, говорит, наружу можно, говорит, снимать. Снаружи. Все, заплатил я на разных мойках по-разному. Здесь я оплатил 105 баксов. Смыли водичкой, рейнексом. Выезжать. Красота, солнышко. Надеюсь, в снег не попадем. Все чисто. Ладно, помыли. Надо его полировать. Брать грузик на Флориду. Ехать полировать его. Вроде бы нормально. Сейчас немножко вода стечет. Эти диски надо полирнуть. Алюминька. Менеджер подошел, тоже спрашивает. Говорит, а что ты спрашивал снимать? Я говорю, что канал снимаю вообще про всю эту вашу делюгу. Говорит, ну мы не хотим, говорит, чтобы кто-то перенял, говорит, нашу технологию. Как мы это все делаем. Офигенная технология. Говорю, мыло и вода. И технологию, говорю, кто-то может перенять. Ну, короче, один просто человек придумал правила, но все, ладно, все, туфта, выезжаю.